She speaks. Она красотка, во. Да, я тоже была чита. Вот и наша милая. Посмотрите на меня, я счастливейший в мире бармен. Извините, ребята. Майя, я хочу спросить тебя кое о чем. Не знаю, почему я так нервничаю. Для меня это важнее, чем все, что я когда-либо делал. Это не то, что держать у себя фильмы из проката и говорить, что они потерялись на почте. В общем, ты выйдешь за меня. А ты просишь меня стать твоей маленькой женщиной? Ну, если ты не против, устроить маленькую свадьбу. Мы можем пить шампанское из шляпок желудя, а наш первый танец будем танцевать на булавочной головке. Кажется, я исчерпался. Ладно, теперь ты. Но только давай покороче. В чем дело, куколка? Мы же просто веселимся. Я перестала веселиться 10 чуток назад, а ты все продолжал. Прости, прости, извини меня, котенок, то есть киска. В смысле, тигр, то есть саблезубый тигр, то есть... Ну, у тебя началось. Хорошо, я ужасно напортачил, и мне очень жаль. И долго вы такой, помните? Убирайся. Ребята, я столько лет давал вам советы, теперь мне нужен ваш совет. Никогда бы им не следовали. Один раз я тебя послушал и сел в тюрьму на 3 года. Но ты ведь завел друзей, так? Если ты прикован к человеку, это не значит, что он твой друг. Да какая разница, как мне снова завоевать Майю? Если я что и понял, за романтических комедий нужно сделать широкий, безрассудный жест, от которого ты можешь потерять лицо. А вдруг я и правда потеряю его? С таким лицом тебе не все равно. Вы должны укоротить меня, док. Ты о чем? Вытащите мои кости, кисти, что угодно, только сделайте из меня микромора. То, о чем ты меня просишь, совершенно неэтично. Ни один врач с лицензией не провел бы такую операцию. Теперь закрой глаза. Когда снешься, уже будешь женщиной. Нет, я хочу стать карликом ради женщин. Я перепутал тебя с предыдущим парнем. Я вообще не похож на Джули Ньюмер. Майе понравится новый Мо. Мама, зачем ты это сделал? Я еще не сделал, но собираюсь, потому что хочу разделить с тобой твой мир навсегда. Мо, если чтобы любить меня, тебе надо знать, как я, значит, ты не видишь меня настоящим. Я тебя вижу, Майя, вижу тебя каждый раз, когда смотрю на Луну. Я вижу тебя в лужах после дождя. Вижу тебя в остекленевших глазах завсегдатая, который сильно перебрал. Так что режьте меня, док, и заверните мне кости, чтобы я порадовал своего пса. Но, Мо, мне нужен не тот, кто видит во мне красочку, а тот, кто видит во мне красавицу. Прощай. Окей. Так, больше не буду откладывать, надо это посмотреть. Я спасу тебя, Мэгги. Я все расскажу. Что еще? Живых. Малышка, ты спасла меня. Обещаю, куда бы ты ни пошла в этом мире, я всегда буду рядом с тобой. Мэгги, я люблю тебя от розовых пяточек до панта с красным огоньком на голове. Благослови Бог твою маму за то, что она сделала тебя со мной. Что ты смотришь, милая? Гомер Симпсон, ты мастер ставить точку. Я и начинаю неплохо. Что такое, Гомер? Абсолютно ничего. Да, хотел бы сказать то же самое. Вот, для тебя все вышло отлично. Ты прошел путь от зрителя до участника игры. Иногда, когда ждешь этого меньше всего, вдруг понимаешь, что кто-то любит тебя. А это значит, что и другой может тебя полюбить. Это заставляет тебя улыбаться. Кто бы подумал, что такая маленькая женщина заставила меня чувствовать себя таким большим?